Каминная топка — это еще не сам камин. Его нужно сделать декорацию вокруг, ну, то есть фальшкороб так называемый, который выполняется из негорючих материалов. Каркас делается по нагрузкам, рассчитанный на тот материал, которым будет все это облицовываться. Обращу ваше внимание, несмотря на такой лаконичный и строгий вид камина, да, вот в таком состоянии, его можно было бы применить в каком-то интерьере типа лофт. Однако этого делать категорически не рекомендуется, потому что при розжиге камина металл очень сильно нагревается и просто можно случайно обжечься об него. Поэтому камин требует отделки. Отделка может быть самой разнообразной.